Начиная с июля и по 14 августа в Лондоне в Сомерсет Хаусе проходила выставка Masters of Style – Celebrating the Stories Behind Italian Fashion. И находясь там, я не могла ее пропустить. Фотовыставка, приуроченная к 150-летию унификации понятия «итальянский стиль», собрала архивные фотографии, коллекции и рекламных кампаний шести марок, ассоциирующихся с Италией Armani, Dolce – Армани, Dolce Габана, Сальвадоры Ferragamo, Гуччи, Missoni и Прада. Снимки отобраны модным журналистом и куратором выставки Колином Макдаулом. Именно он, модный критик из английского газеты The Sunday Times знает о моде практически все. Этот седовласый джентльмен, который сидит в первом ряду на показах мода рядом с Анной Винтур и Сьюзи Менкос, на короткой ноге со многими именитыми модельерами. Его мнение дорогого стоит. Тем приятнее читать блог, в котором Макдау делится с читателем не только впечатлениями о новых коллекциях люксовых брендов, но и просмотренных фильмов, о которых рассуждает, конечно же, с точки зрения моды. Италия – страна самой древней в Европе цивилизации, цивилизации Рима. А римляне всегда любили красиво одеваться. И эту любовь они в Полной мере передали своим потомкам. Еще в Древнем Риме было более 20 видов обуви. И это в то время, когда половина Европы бегала босиком. Находясь на выставке, мне особенно понравились фотоработы двух брендов Гуччи и Долчи Габана. В современном мире моды марка Гуччи остается одной из наиболее влиятельных и авторитетных. Костюм Гуччи или галстук гучи звучат почти как волшебное заклинание для тех, кто может позволить себе приобрести какую-либо вещь этого всемирно известного бренда. История дома Гуччи полна трагических и загадочных событий и обстоятельств. Таковые судьбы, между Финансовые кризисы, родовые проклятия все это словно пришло из глубины веков. За почти сто лет своего существования дом Гуччи превратился в настоящий колос моды подлинную фэшн-империю, которая знала времена расцвета и забвения. Сейчас трудно себе представить, что марка, которая ассоциируется прежде всего с гламуром и шиком аристократии, была создана простым итальянским шорником, поначалу мастерившим кошельки и чемоданы. Ну и второй бренд, который меня впечатлил Dolce Gabbana. В 1982 году этих двоих тогда еще было. Мало кому известных даже в одном милане дизайнеров Фортуна свела в одном ателье. Через 8 лет они одели Стинга, а еще через 3 – Мадону. А вот вырезка из их интервью. Одежда влияет на все, начиная от чувства юмора человека и заканчивая его восприятием себя. Мы хотим, чтобы люди выглядели соблазнительно, когда они носят наши модели, потому что когда человек получает комплименты по поводу своей внешности, то ощущает себя более уверенным в собственных силах. Тело имеет свой собственный язык, который мода должна интерпретировать. Мы не любим бессмысленное выставление на показ голого тела. Нам больше нравятся очень сексуальные, немного ироничные детали, которые словно приподнимают завесу тайны. А еще мы помешаны на пропорциях. Грудь, бедра. Мы предпочитаем предпочитаем чистые тона – черный, белый, глубокий красный. И не любим смешанные или искусственные краски. Ну что ж, итальянские модельеры не вкладывают какой-то особый, понятный только модельеру смысл в изготовлении линии одежды. Они делают просто одежду, цель которой – сделать все элегантнее, роскошнее и краше. Самая изысканная одежда и самая удобная обувь производится в Италии. Именно это, а не громкие имена Джорджа Армани, Джани Версачи и Валентина делают одежду и обувь со знаком Made in Italy такой любимой и популярной.